говорит Москва. Без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Войска Первого Белорусского фронта при содействии войск Первого Украинского фронта полностью овладели столицей Германии, городом Берлином! День Победы! День Победы! Прошлого вошел к нам, людям, что сегодня живы. Я фото деда старую нашел. Он молодой на ней, счастливый. Мы пройдем по улицам светлым. Фотографии старые в руках, называю полком бессмертным их живущих сейчас в облаках. Сколько лиц молодых и старых, сердце рвется, души струна, вспоминать, как крови купаясь, защищала себя страна. Посмотри на эти фото и таджик, и еврей, и абхаз, не считаясь, чья кровь голубее, проливали ее за нас. Осталась сегодня память и традиции, священный долг. Оглянись, всегда за нами тот незримый бессмертный Бог. Во все времена бессмертной земли помните, к мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мне кажется порой, что солдат с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли, когда
превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Победы, дорогие наши ветераны!